В збіці відкрили чергову фотовиставку фотохудожника Вадима Івкіна. На відкритті побувала і наша знімальна група. Хочу зізнатися, що а здесь не тільки фестивальні знімки, здесь життя і спогади Славутича. Это є тут уже пара знімків, яка на уровне України высветлена була. Это вон мать з сином. Да, это как раз к дню незалежности решили все она на всеукраинской выставке экспонируется. И еще снимок был, но не успел тут его сделать. Это капелька, на в Чернигове экспонировалась на международном киевском вернисаже. Тоже второй снимок. Вот. Я спробовал заработать несколько фото, ну, наверное, много, коллажом. Вот, для того, чтобы кто даже за донатуе или прочее имел не одну фотографию, получается да. на коллаже 5-6 фотоизбитков, светлин. Вот, одна большая общая, фон. Вот, и выставки присвящены из оси, которая 32 она все-таки будет в определенном формате, в особо вам, но будет отбываться. Это третье поколение – Старшего веку. Это в мирный час. Там написана история и подии, там из погоды. Вот день места по центру. Это наши бедные женщины, матери, сестры, жены. Вот наших висковополоненных, вот они в Чернигове были. Я их снимал тоже, что решение я сделал. Это наши... Педагоги, ну, почему-то оматоры, кто поднимает настрей, славучан, потому что полностью быть только в минусе, все время быть отрицаловки, это важко. Житя это очень важко. Тому вот эти заходы, даже национальные костюмы, вон девчата все, и педагоги, там, и средства массовой информации, и в общем. Социальный центр, все одевали костюмы национальные, и наши мастера, и это тоже поднимает настрой. И я решил тоже поднять настрой, mm -hmm. вот, и срабить такое. Тому дякую всем, кто взял участь в этой выставке, дякую и телебачению, которое не забывает про меня и прочее. И я думаю, что все-таки мы будем поддерживать наших слабычан, чтобы все-таки настрой, чтобы эмоционально не зашкаливала только вот отрицательную. Как працюет выставка? Працую я на понедельник, пятница. О, сейчас перешло на уже зимний, осенний. Я не знаю, поэтому на в субботу, наверное, працюет до шести. Вот. А так остальные дни с десяти до семи. Так что после працы можно заглянуть, задонувать вон баночку туда кинуть и выбрать для себя для то, что сподобалось.